I'm Patrick Lancaster, and right now we are in Mariupol. Today we have come to the eastern side of Mariupol, where we have not done reports yet. This is our first time here, and we're in an area that has just recently been taken control of by the DPR and Russian forces. We're here at a bomb shelter where people have been hiding for their lives, and we're going to talk to them, see what it's like living down there, and just find out what the situation has been like, what has happened, and what they expect for the future. So please like this video, share it across all social media, and remember, I'm independent crowdfunded journalist, so you can support my work with the link on the screen or in the description. Now let's go get some facts. Where? У нас там темно. What? You see here. А кто вы тут снимете? Темноти. Экскурсию провести. Добрый. Вот это уже 1,5 метра. Вы Вот так подсветите, потому живет. что у нас как бы не везде свет есть. Там видишь. 1,5 метра. Какие 1,5? Добрый. 4 марта мы сюда все приехали. Ну, а я 1,5. А мы 4 марта. Вот чтобы у нас дорог Ага. Watch out. горел. Добрый. Еще один. Ага. Ой, аккуратно. Схему бункера посмотри. Понятно. Добрый. Добрый день. Можно гости? Конечно, заходите, пожалуйста. Борщ каша. Спасибо. Борщик горячий только разогрели. Ага. Как жизнь? А как там? Без домов. Без домов, да как бомжи, блин, теперь. Погорели, Еще даже лучше и бомжи. гаражи погорели, все погорело. Под обстрелами побывали украинской армии. Украинский? Украина. Украинская, я говорю, чьи еще? На... Где они стоят, пришли, зачистку провели, а потом, говорит, не вылазьте. Ну, я посмотрел, и пушку наставили, прям сандалили в нас. Еще никто не заходил, они уже стояли, это, окружили наш этот, это, Первомайск. Гаражи вот тут, где... Да, подожди с своими гаражами. Первомайск, мы сперва туда бежали на гаражи, а потом они там начали, увидели, что люди по поводу ходят, начали там обстреливать. Чтобы специально не ходил никто. Да? Да. И даже потери. Не, вы сказал украинский? Украинский. На США и Европа они сказали, это Россия стреляет на мирный. Еще сюда никто не Если бы была заходил. бы Россия, я бы тоже сказал, что Россия, но это были украинцы. Они мы сразу Украина. стали нас окружили и начали тут по минометочке, по... Сзади вас человек, у которого из этих как в обстрелов шахматы играть. погибла мать и жена. А дочка раненая вся, которую вытаскивали вдвоем с ним из-под обломков. Как вас знаю, это украинский? Как Они знаю? эти были, синяя полоска и В флаг смысле, как Украины. знаю? Как знаю, это украинский? Потому что они спускались, у них блокпост был наверху. И все, не видели ДНР вообще, никто не заходил ни разу, никуда, сколько вот ходили, гуляли, да, прилетало опасно, страшно, и сколько грабежей этих было. ДНР не было. Стояли все везде украинские армии, проверяли у нас паспорта. Скажи, как вы выезжали? Как вас разрешили выехать после ранения? Нам дали выехать через 15 Я Надо поднялся- выехать. я Мы не поднялся успели на жопой блокпост. спрятаться за это, они уже положили Помолчи. туда. Что положить, ты видел? Я поднялся на блокпост после того, как ударила эта минометка, попала в гараж рядышком и разнесло этот гараж. И погибло 2 человека. Мы пересидели в подвале, дождались утра. Только тогда, когда прекратился огонь, мы вылезли. Я пошел наверх спросить у украинцев, блокпост их не был. И они дальше ездили, мотались по морю, вот так вот вдоль Ляпина. Набережная была перекрыта. Да, набережная была перекрыта. Именно их властями. И по домам, и по всему. И я поднялся, спросил, можно выехать, у нас там ранее, нам надо вывезти. Мы будем на машине выезжать. Можно? Можно.
Я говорю, как будем выезжать, подымусь, еще раз спрошу. Все, спустился, собрали вещи, погрузили раненых, бабушек и поехали. И я поднялся второй раз и разрешили. Ну, да теперь, когда мы выезжали, они сразу тут же положили по этим же гаражам опять, где мы находились. И мы добирались сюда до больницы, и тут наши еще родственники оказались. И вот мы в бункере так и остались, потому что тут самое безопасное. Что это место тут? Что это вообще? Бомбоубежище. Это бомбоубежище. Это бомбоубежище советское, которое Советское, было, да, вот времен. зайдите сюда, гляньте, на случай атомного взрыва, этот, регистрация всего этого была. У нас, мы вот были в этот, медики, до самого последнего в больнице оказывали помощь, несмотря на то, что многие уехали. Наши врачи, медики пытались выехать, и военные, украинские, не давали им возможность переехать через постмост на другой берег реки для того, чтобы для возможности эвакуации. Они возвращались назад, пробовали другим путем выезжать. Они не пустят вас эвакуацию? Мы Да, пытались, не пустили. врачи 8 машинами пытались эвакуироваться со своими семьями. И вот, в момент, когда они эвакуировались, они доезжали за мост, на котором стояли блокпост украинских военных. И вот они после этого говорили: возвращайтесь, мы никого не пускаем. Наши медики, вернувшись в этот, опять пытались через другой образ, вот через Ильича доехать до перекресток Мухина. Там тоже стоял блокпост. Точно так же на наших врачей наставляли оружие и сказали: возвращайтесь, мы вас никого не выпустим. Украинский. Не на Украинские. украинскую сторону. Как это возможно? на российскую. А мы не знаем, мы тоже этого понять не могли, потому что, извините меня, началось первые дни, да, боевых действий, пошли окраина города, начали это. Мы все больницы были эвакуированы и приготовлены для приема раненых. А объема раненых не поступало. Потом выяснилось, что украинские военные забрали себе все скорые помощи. И больные, раненые, с оторванными ногами, руками, с ранениями, поступали к нам только потому, что их привозили волонтеры. Понимаете? Другие военные нам никто не привозил. Точно так. Сообщение водой снабжения приходилось от волонтеров. Еда от волонтеров. Люди, которые могли, привозили для генераторов, для всего и запускались на несколько часов в момент привезения больных и начала операции. Вот в эконом-режиме запускались генератор, больница работала. Хирургия, травматология, реанимация работали, делая операции. Понимаете, под обстрелами, под тем, что здесь сотрясалось все здание. Все эти. Там это стреляет, это... 4 этажа, вот это первое здание, это хирургический корпус. Да? И вот, приемное отделение. Начиналось приемка больные. После этого поднимались наверх и в хирургию, в зависимости от ранения. И травматология. Людям ампутировали конечности, делали вытяжения. Это у нас были наши врачи. Находились там очень долго. И вот только 23 числа они смогли эвакуироваться, уехать. Потому что обстрел, при этом кухни не было, еды не было. Сотрудники, которые там остались, кто смог, готовили сами еду, уход за больными, за этими. Просто в этих условиях это было жутко. И этой больнице очень много прилет Да. был. И откуда это? Откуда? Да. Не знаю, вы знаете, очень долго, как говорится, это нам говорят, это, наверное, ДНР. Но ДНР мы не Пойдите видели. Мы поснимайте. видели по дороге мы видели разъезжающие украинские танки. Мы видели, когда украинские танки заезжают в наш двор сюда, да, вот посередине двора находится колодец, в котором люди брали воду. Извините Тоже меня. скинули РП. И который сейчас, извините за это, и
Потом его просто начали обстреливать так, что ни воды взять, ничего. Кто? Украина, кто? Украинские военные, понимаете, в чем дело? Как это возможно? Европа и США и все это сказали, украинские не стреляют на А мы не меня. знаем. Они сказали... Кто не стреляет? Вы Олег, что? помолчи, пожалуйста. А мы не знаем, почему так. Потому что мы всегда себя считали Украиной. Понимаете как? И, ну, то, что было нам сказано, некоторые это что, батальон Азов перехватил влияние даже над вооруженными силами. Было первое время, даже они между собой какой-то вели даже боевые действия. После этого, извините меня, все было подчинено Азову. То, что нас не выпускали, это однозначно. Эвакуироваться отсюда мы не могли. Куча раз говорили, вот, будут автобусы, будет какой-то транспорт, соберитесь, напишитесь, кто будет эвакуироваться. Но ни разу не было никаких транспорта, не давалось никаких официальных представителей. Все было на уровне, простите меня, только сплетен. Понимаете? И когда эти пытались сами это проделать, не выпускали практически никого с левого берега для пересечения моста. Даже были взорваны мосты, которые такие пешеходные маленькие мосты, и те не могли были в это пересекаться. Ага. И как далеко назад украинский был контролировать? Сейчас это ДНР Россия, да? Сейчас это ДНР Россия контролировать эту территорию тут. Сейчас все еще идет, извините меня, вот как раз над нами, да, у нас как-то такой над этим городком, получается так, что выбивают Азов, который сидит в заводе Азовсталь. И все еще эти боевые, и все еще происходит над нами. Наши дома, вот, это родственники, у которых дома погорели, понятно? Ну, у нас, у медиков тоже в первые дни наши дома загорели сразу. Понимаете, квартиры наши погорели сразу. Мы все время находились в больнице. И ночевали так многие семьи медиков тоже находились в больнице, тоже так. В прилеты по зданию видно и эндокринная, и где находились эндокринология, где находилось лор-отделение. В верхние этажи находились операционные. Туда были прилеты. Это как? Ну, на этих не написано, чьи они, эти, но... ДНРовцев мы увидели только через месяц, после того, как, простите меня, это все происходило над нашими этими. А то, что танк заезжал и стрелял отсюда, и после этого Какой танк? украинский танк заезжал, Прятался за народом и стрелял. украинский танк стрелял, и после этого, понимаете как, они прикрывались просто больницей. Больными, ранеными. Они прикрывались и очень сильно хорошо использовали нашу больницу как один из моментов прикрытия. Понятно? Угу. После этого очень сильные шли уходы. Отстреляется танк, уехал. Отстреляется какое-то передвижное орудие, миномет. После этого к нам идут сюда приходы, потому что, чтобы погасить эту огневую точку. Понимаете? Точно так. Рядом находится больница с душевно больными людьми. Туда тоже были сразу прилеты, разрушения. И еще один момент. Понимаете как? Вот только совсем недавно мы увидели ДНРовцев. И то, что они сделали, это они начали стараться нас обеспечить водой, хоть каким-то хлебом и вывозом тяжелораненых. Понимаете? Эвакуацией. Первое. Украинская армия. Это ДНР. Ага. Это когда вот уже появились ребята вывозили тяжелораненых с хосписа, которые лежали раковые больные в тяжелой степени, уже, извините меня, 4-я степень. Они вывозили их на бронетранспортерах. Понятно? Грузили, помогали и вывозили. Раненых, пожилых, детей в первую очередь выводили, после этого производили Мы как бы так, просто нам идти некуда. И смысл покидать вывоз на российскую территорию мы пока не видим. Потому что мы родились в Украине. И мы хотим здесь жить. И жить в Мариуполе. Это наш город. Понимаете? Поэтому мы и пока ждем, чтобы это закончилось. Однозначно. Нам хочется мира. И какая власть находится, вот это нас не волнует. Главное, чтобы был мир и чтобы дети не прятались.
и не было раненых. Потому что, когда смотришь на ребенка после операции, которому делали трепанацию черепа, после этих, и когда этот ребенок в палате лежит и орет «я хочу жить», вы знаете, это не хочется никому. Понимаете, когда привозят твоих больных, у которых на операционном столе приходится снимать, отрезают руки и ноги, и ты с ними общаешься. Понимаете, это просто страшно. Это страшно, потому что война – это не то, что хотелось бы переживать. А Как зовут? Ольга Владимировна. Приждецкая сколько Ольга Владимировна. Здравствуйте. Здравствуйте. Сколько лет вы? Мне 11. Да? И ты? 6. Как вас дела? Так себе квартиры сгорели, особенно когда их было 3. У меня тоже. Все нормально с ремонтом было, все начало хорошо разбиваться. Всего нету вообще. Так хорошо жилось, только начинали думать поехать куда-то. Только хотели куда-то поехать, сразу бомбежка. Такое себе. Первый прилет был рядом с домом, тогда я спал. Это было где-то уже под утро, 4 часа утра. Тогда первое свидание было. Рядом с оборон ударил. У нас рядом еще, кстати, садик, построили. Там, где раненых, там их учили всяким движениям, всем остальным. Их там учили. К нам приезжал обычный танк, это когда уже там все разбомблено, у нас было немножко. Мы еще там жили в квартире. К нам приезжал танк, он становился задом, попукал пару раз и уезжал, извиняйте за мое выражение. Пострелял там пару раз. Какой танк? Мы не знаем, мы просто слышали, как он сзади дома, боковой дом. Вот он пах-пах-пах и поехал назад вот так вот. И у нас там больничных с утра вот так развалено было. Что? Да не перебивай. И там у нас больничка вот так просто, машинка больничная, она вот так просто развалилась. И там танк так проехал, все, гусеницы были видны. Ты знаешь, это был русский танк, ДНР танк, украинский танк, или... Мы не понимаем вообще, мы просто знали, что то танк стрелял. Понял. Вот это вот всегда стреляли в школу, и особенно по домам. 9 этаж полностью сгоревший, 8 тоже сгоревший. Наш дом вообще сгорел. То есть его вообще никто, негде нам жить вообще. У нас остался только частный сектор. Все. Надо молить Бога, чтобы он остался. Это все. Понял. Здравствуйте. Здравствуйте. Петренко Алексей Викторович. Петренко Алексей Викторович. С семьей приехали 26 числа в кооператив лодочный. Находились там до 13 числа. 13 числа. Олег. 13 числа к нам спустилась группа из 20 человек. Украинская армия. В основном бойцы батальона Азов. Проверили, кто находится в гаражах. Посмотрели, что там находятся гражданские лица. С самого утра начались обстрелы с миномета. Стреляли со стороны стадиона, стреляли со стороны Чайки. В 2:30 дня жена, ребенок и мать вышли в туалет. В этот момент прилетело 2 мины минометные. Ребенок с осколками остался. Жены мать нет. Соседи, мужчина на одной ноге был, его мать и жена. Всем за 60. Осталась мать живая, жены и соседа тоже нет. Вот с 14 числа мы находимся здесь. Извините. Как давно назад украинский был control about this? Еще раз. Когда украинский был this? Как долго? Когда украинский был this? Как долго назад? 26-го мы приехали на кооператив, нам перекрыли дорогу с 2 сторон, чтобы мы не могли выехать. И мы находились там, грубо говоря, там поставили блокпосты. Кто не пускает? Азов. Азов не пускает? Не пускал. Это правда? Это правда. Когда мы выезжали, нас повторно обстреляли с миномета. Азов стреляет Минометами. Жена и мать лежат до сих пор под гаражом. Я до сих пор не могу их похоронить. Именно вы и твоя семья Азов стреляет, да? Да. И они знают вас не военные? Они сначала спустились, посмотрели, кто находится. После этого произошел обстрел. Как это возможно? Это надо спросить того рода, который стрелял. Извини, не тяжело. Извини. Настя, отойди.
Вот это мы ее перевязывали и спасали. Понятно? Она Перевез. ранена или что? Вот, когда ее вывозили, вот когда отец только что ее говорил, да? Это 13 числа их ранили, 14 они это. После этого им сделали перевязку, они положили сюда. У ребенка в ноге остался осколок. У нее осколочные и ранения осколочные были в ногу, у нее посечены все ноги. А осколок до сих пор остался в ноге. И рану мы перевязываем ей, оказываем помощь здесь. И на голове, голова тоже у нее была, сейчас это вот только что сняли с головы у нее повязку. Понятно? Здесь, Можно- здесь у нас дедушка умер. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно сказать, что произошло? 13 числа утром, пол-первого день, и в нас прилетел снаряд. Получается, на нас сверху упал потолок. Я когда вылезла, я подползла к папе, было очень больно. И после того, как нам помогли притащить меня в подвал, в соседний гараж, мне там останавливали кровь очень долго, 2-3 часа. И на следующий день, получается, я узнаю, что мама с бабушкой не вернутся. И потом мы решили, что надо уезжать отсюда. Мы узнали, что здесь есть бомбоубежище, что здесь есть медики, которые могут мне помочь. И на следующий день, утром, как только мы проснулись, мне сделал папа, перевязал ногу. После чего мы хотели выехать и опять пытались по нам стрелять. Кто? Азов. Как вы знаете это Азов? На тот момент ДНРовцев не было. Я видела только украинцев, украинскую армию, которые пытались стрелять по нам. И после того, как мы уехали оттуда, не переставали бомбить их, гаражи. И после того, как мы приехали уже сюда, они встали здесь и спрятались за больных, за больницу, которые и уже, но их уже нет, и нам помогала ДНРовская армия. И мне помогли, перевязывали ноги, руки, голову. Все уже хорошо. И спасибо российской армии. Спасибо, российский? Как на Европа США, они все сказали, это Россия стреляет на меня. Нет. Дома уничтожили украинская армия. Нам помогает российская армия водой, хлеб, еда, то есть что-нибудь, помогали нас вывозить, больных, раненых, всех. Спасибо. Извините, как зовут? Валерия Алексеевна. Ага, фамилия? Петренко. Петренко Валерия Алексеевна. Это был твой... Да, это был мой отец, который помог вытащить меня из обломков. So, извините. And you see the reality of what is happening here, what has happened here. These are not my words. These are words from the people that are living in this bomb shelter underneath this hospital. It's shocking. It's shocking. Please like this video, share it across all social media. Remember, I'm an independent crowdfunded journalist. You can support my work with the link on the screen or in the description. We've got a lot more reports coming, so help us show the world what these people are living and have lived, and what they say is the truth here. And we need to show the world, because this differs, as you know, so much from what the Western mainstream media is showing. They'll never show these facts, but we're here to show these facts, to give these people without voices voices. So like, share, and subscribe. Yeah. Что вас делать? Кушать Вань, And some soldiers just showed up on the scene, and it seems like they're going to evacuate some people or something like this. We're gonna have to see how that goes. We're still just getting the information, trying to figure out exactly what's happening here. Thought we were wrapped up this boat. Not so much.